Як ви вважаєте, чи потрібно дітям казати тільки правду і нічого крім правди? Я думаю, так. Да. В 98%. Да. Своїм дітям тільки право. Обов'язково. Друзі, зустрічаємо наші сьогоднішні гості. Актори академічного кіровоградського академічного театру Ляльок Стогадюк Геннадій Михайлович та заслужена артистка України Ставріаніді Стогадюк Вікторія в Ваші бурхливі області. Надій Стагадюк та Вікторія Ставріаніді Стагадюк заслужені артисти України, сімейна пара провідних акторів Кіровоградського академічного обласного театру Ляльок. Разом вже більше 30 років. Мають трьох дітей: доньку та двох синів. Інтереси та захоплення різні. Кохання взаємне. Ми раді бачити вас сьогодні. У нас в гостях за нашою традицією на початку програми гість має право впродовж однієї хвилини розповісти про. Себе все, що э, вважає за потрібне у вашому випадку. Ми, мабуть, дамо вам дві хвилини, тому що вперше на сьогодні одразу два гостя. Продовж двох хвилин про себе по черзі або разом можете розповісти все, що вважаєте за потрібне. Здравствуйте. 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 Ну, що, мабуть, начну я в Кіровограді Ми з Вікторією Лічною живемо 30 років. 30 лет тому назад мы приехали в Кировоград, в Кировоградский областной театр «Кукол» в качестве молодых актеров, которых пригласили для работы по окончании Днепропетровского государственного театрального училища. И вот по сей день мы находимся в Кировограде, успели его полюбить еще больше, нежели ранее. У нас семья, которая успела помимо работы, помимо какой-то определенной карьеры, родить троих детей, как-то их обустроить и создать даже театральную династию. Я актриса, я мама и педагог еще. Я папа, я муж актрисы и, и педагога теперь мы переходим к вопросам от аудитории. Кто готов задать вопросы? Будь Здравствуйте, меня зовут Руслан. Кто является главным в вашей семье? В принципе, любой из членов семьи считает, что он лидер. Ну, в принципе, так и должно быть. Но если же два лидера, то в бразды правления все-таки нужно как-то так перманентно уступать. То есть делать вид, что как бы для меня это важно, Но мы знаем друг друга на протяжении 33 лет, потому что поступили в одно училище и учились на одном курсе. Поэтому мы все эти болезни роста преодолели и уже о них забыли. Коллегиально, общаемся коллегиально. Спасибо огромное. Как вы справляетесь со всем это вдвоем или по отдельности? Имеется в виду? В работе. В работе. В... Ну, вы понимаете, если дома у нас дети, у нас быт и все прочее, то мы вдвоем. Тут одному не обойтись, очень сложно. Вы в этом убедитесь, когда уже у вас будут свои семьи. А что касается театра, то здесь каждый занимает свое место. Точно так же, как справляется со своей ролью каждый из нас. Режиссер доверяет роль, и актер или актриса должны полностью сосредоточиться на ней. Если возникают какие-то вопросы, то на кухне за чашкой чая мы охотно делимся какими-то проблемами и вопросами. Это лучшее средство, чем выяснять это на сцене. Скажите, пожалуйста, вам ваша работа какие-то трудности в жизни доставляет? Ну, я скажу так зачастую не хватает времени на ту же семью, потому что бывают фестивали, выезда по области, бывают гастроли, поэтому приходится детей оставлять. И вот, кстати, предыдущий вопрос я немножко добавлю. Бывает так, что Зачастую просто вынуждены просить, чтобы были мы заняты в разных спектаклях, а не в одном. Почему? Потому что э, репетиции, например, спектакля э, ну, с 10, скажем, до 6 часов. И чтобы э, другой член семьи, другой родитель мог уделить э, внимание семье, детям, воспитанию детей, учебе их, то, конечно... Желательно было бы, чтобы кто-то один был занят в спектакле. Когда вы выбрали свою профессию, скажите, чем вы Ой, Отвечали много раз на этот вопрос. И каждый раз по-разному. Да, каждый, ну, не то, что каждый <laughs> раз по-разному, но э, основа все-таки остается та же самая. Э, не знаю, как другие, но у нас так получилось с Геннадием Михайловичем, что мы хоть и жили совершенно в разных областях. Я из Харьковской области, он из Луганской области. Ну вот так получилось, что у меня была встреча с театром «Кукол» еще в садике. Нашими шефами был Харьковский театр «Кукол» академический, и он всегда был на высоте. Выездной театр за границей, множество раз бывал, и взяли над нами шефство, и приезжали еще даже в садик, когда я была маленькая. Я очень хорошо помню тот момент, когда у нас в музыкальной группе на полу почему-то разыгрывалось, я, я не могла понять, я один раз по телевизору видела кукольный спектакль, и куклы были на ширме, а здесь почему-то на полу разыгрывалось представление. Я тогда не могла еще понять, что это э, использование различных систем кукол. А в данном случае это были марионетки, которые играют на полу или на каком-либо подиуме. И мне очень захотелось как бы попасть в закулисье. Тогда я уже мечтала, как же это так все происходит там, за Ширмой. Или вот то, что я видела э, перед своими глазами. Куклы оживали прямо у меня на глазах. Ручки, ножки двигались. Это очень интересно. Вы сами недавно были маленькими детьми, наверное, вас тоже интересовало. Вот, вот это чудо оживления куклы или просто предмета? Я добавлю с вашего позволения. Как я познакомился с театром кукол. по-настоящему это произошло у меня в поселке, где я жил. там ни о каком, никакой речи не могло быть о театре кукол, потому что там была одна школа, почта и библиотека. Ну и вот к нам в гости приехал Днепропетровский театр кукол. И я помню, какая честь для меня была, когда мне разрешили после спектакля помогать переносить декорации. И когда я переносил декорации, я еще исхитрился сохранить для себя два погнутых гвоздя. И вот эти два гвоздя стали талисманом для меня. Я потом попал в Днепропетровское театральное училище. Потом я работал в отрывке спектакля, который нам привозили в школу, и вот так вот, наверное, это все не случайно. Но этого очень хотелось. А, Знаком мне, а мне еще Геннадий Михайлович рассказывал о том как он был восхищен спектаклем я не помню как называется этот спектакль но там лисичка в домике разжигала печку и жарила блины и при этом на сковородке она подбрасывала эти блины и они переворачивались в воздухе вот да, этим на то время был восхищен э -э это был продвинутый эпизод для меня да. будучи я во втором классе я тогда отходил месяца два от таких впечатлений что вам поступило предложение сняться в рекламе обоим? Какая бы реклама это была? Чего? Ну, наверное, это что-то должно было бы быть связано с семьей, что-то полезное для семьи, начиная от продуктов питания и заканчивая мебелью. Я не знаю, как бы, чтобы я делал в рекламе мебели. Ну, в принципе, можно. А я бы, наверное, рекламировала все-таки свою профессию. Ну вот, вот такие встречи, как сегодняшняя встреча, я бы рассказывала о своей профессии. Ну, такая агитация своеобразная была бы для того, чтобы ребята захотели бы, может быть, у, увидеть в себе, почувствовать в себе актера и, может быть, попробовали свои силы в этом. Ну, Руслану мы возьмем однозначно к себе после передачи. А какая роль больше вас раскрыла как личность? Я бы назвала, наверное, вот с самого начала я была занята в спектакле Белоснежка и Семь гномов. Несмотря на то, что это театр кукол, да, там были, конечно, куклы все семь гномов, это были куклы паркетные. А я играла эту роль в живом плане, Белоснежку. То я скажу, что мое видение, мое представление этого образа как раз вот, совпало, наверное, с моим внутренним миром, с моими ощущениями жизни. Вот я считаю, что я в этой роли именно показала саму себя. Вот такая была Белоснежка. Это было в восемьдесят третьем году. Впрочем, потом и снегурочки и все такое. Все актрисы через это проходят. творческим личностям тяжело ужиться вместе. Так расскажите свой секрет счастливой семейной жизни. Mm -hmm. Ну, я скажу так. Э, бытует такое мнение, такая расхожая фраза есть, да, что э, два соловья не могут петь на э, одной ветке. <laughs> ну никоим образом я нас не называю соловьями, <laughs> не нам судить. Но если серьезно то ну, получается у нас так как-то, что э, мы друг другу подсказываем, если я даже не занята в, в том спектакле, в котором Геннадий занят, э, я могу присутствовать на репетиции, видеть со стороны. Так называемый третий глаз ему всегда виднее и что-либо подсказать ему. Или же он то похвалит, то поругает. А иной раз не очень хочется слушать замечания. Иной раз кажется, да. ты настолько гениален, что эти замечания здесь ни к чему. Но это бывает под настроение. Настроение мы умеем как-то усмирять. Потому что ну, мы же знаем друг друга практически с детства. И поэтому все недочеты или какие-то достоинства мы все это считываем без слов. То есть видно все это по глазам. Если я не хочу доставить неприятность своей половине, я прочитаю это в глазах и постараюсь сделать так, чтобы этого не сделать. Вот и все. Это очень просто. Ну, в общем, главная поддержка. Поддержка. Да. Здравствуйте. Вы изначально хотели стать актрисой кукольного театра или все же так получилось? Вы знаете, я всегда э, горжусь даже, можно сказать, э, что не просто э, актриса кино или актриса драматического театра, э, вернее, можно было бы стать, да, оту отучившись в театральном училище. Нет, я целенаправленно шла именно э, на кукольное отделение, потому что с пятого класса я э, ходила в кружок кукольный. Мне это очень нравилось, нравилось этим заниматься. Я была увлечена куклами, и поэтому у меня никаких сомнений не было. Э, поступать на драматическое отделение или же на кукольное. Я пошла на кукольное. А у нас, конечно, ребята, много было ребят, в основном это мальчики, которые все стремились на драму. Но я вам скажу, что и девочки, которые тоже не поступили на драму, а им предложили поступать на куклы, впоследствии никто из них не пожалел. Потом уже, закончив училище, может и вам это пригодится, может кому-то расскажете, в опыт вам будет, то, что закончив театральное училище и именно кукольное отделение, можно в любом случае где угодно работать в профессии, и в драматическом театре, и в цирке у нас ребята работали. И у кого хорошо было с хореографией, те в хореографии себя нашли. Кто-то даже, вот мы недавно были в училище на встрече, 30 лет после окончания училища, и у нас, когда поднимаешься по лестнице, на стенах висят портреты заслуженных артистов, и мы знаем, кто-то из них э, заканчивал кукольное отделение, а стал певцом, например. Или режиссером. Да, или режиссеры. То есть все состоялись. Они, они все равно в актерской профессии. И это очень ценно. Это уникальная профессия, актер-кукольник. Может быть, вы видели в репортажах, острые репортажи показывают по Интеру, там Виталий Цаплиенко. Так вот он кукольник, чистейшей воды кукольник. Правда, школа у него харьковская. Он закончил отделение актеров театра кукол Харьковского университета искусств. Он прекрасный журналист. Это ему не помешало в выборе другой профессии. Приходилось ли вам когда-нибудь соревноваться за одну роль между собой? Нет. Ну, прежде всего, потому что мы мужчина и женщина, поэтому мы не соревновались за одну роль. Да. Это к хотя, счастью. хотя был когда-то у нас спектакль, в котором Гена получил женскую роль мать а, в холодном а, сердце. это было да, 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 да. это было что-то это какие-то режиссерские фантазии непонятные и я спросил как же это может быть это в каком жанре нужно это сыграть в драматическом? Говорю, а как же я, каким голосом я буду говорить? Э, э, голос матери надо как-то из себя в драматической роли в, вынуть и, и подать, чтобы зритель поверил. Но потом это все как-то сошло на нет, и я сейчас вспоминаю это как какое-то недоразумение, и даже посмеиваюсь иногда. А как бы могло это быть? Да, ну, я на эту роль не претендовала, у меня была своя роль Эльзы. Если вы знаете это произведение «Холодное сердце», недавно фильм был, сказка. Ну, в общем, не было у не нас все такого. Не дрались мы за одну роль. Да. Не дождетесь. А, а життя, вы задумывались на рахунок какой-то иншей профессии, выбрать и геть какому-то иншему русле? Ой, расскажу вам. Опять-таки связано с выращиванием цветов. Я вот подумала, все-таки у нас Такая публичная профессия. Вот иногда, иногда возникает такое чувство, что если бы я не пошла в театральное училище, не поступила бы на кукольное отделение, но ну, тогда я даже и, и не думала и не знала о том, что такое профессия ландшафтного дизайнера. Может быть, у меня и нет таких способностей, но мне бы хотелось э, растить цветы выращивать разные растения экзотические. Мне очень нравится наблюдать, как посаженная тобою семечка вырастает, маленький росточек появляется, а потом такая красота. Жалко даже срезать эти цветы. Ну, вот. А что касается альтернативной профессии, то на сегодняшний день я думаю так. В принципе, я мог бы быть хорошим поваром, ну, может быть кондитером. И на сегодняшний день просто больше возможностей у молодых людей освоить эту профессию и добиться каких-то успехов в ней. Но раньше этого было, этого сложно добиваться. Это может быть так. И, возможно, я стал бы неплохим художником. Но в принципе на сегодняшний день я думаю, что и то, и другое, и третье, о чем мечталось, все это я могу применить в семье и в своей работе. Такое счастливое стечение обстоятельств. Это мы не жалеем. Вы уже 33 года, если я не ошибаюсь, вместе. У вас в доме висит расписание, кто будет убирать? Либо вы нет. нет, нет. У нас существует, э, я перебью, у нас существует э, такой опыт. У меня есть э, куча бумажек, всевозможных листочки, там записочки, и прочее. Вот надо сделать это, это, это. Я считаю нужным это сделать. Я записал. В лучшем случае, когда я это выполню, я это зачеркну и выброшу эту бумажку. Э, вот таким образом. Но все это идет э, для на семью к единой цели. И все, нас это не беспокоит, это все просто. Между детьми раньше был такой список, между старшими, между сыном и они дочерью. Они соревновались. Да, то у них был график, когда кто посуду моет, когда убирает. У них была одна комната на двоих, они делили ее. Было такое, подростковый Жёстко. возраст, да, такие отношения на твоей половине бумажка валяется раз перебросил ее на ту сторону теперь она на твоей валяется ну такое. а потом было даже так Станислав говорит Ксюша отработай за меня помой посуду эту неделю а я потом за тебя у него какие-то дела какие-то встречи ну вот так просили ну, это друг объединяет. друга объединяет это объединяет тоже да а между нами Спасибо. Да вынес, да, вынес мусор, молодец, помыл посуду. Я прихожу поздно, потому что я еще в дюце э, преподаю. И зачастую прихожу в 9 часов, можно сказать, вечера. Вот. Поэтому надо еще ужин приготовить. И очень хорошо, когда ты приходишь уставший, а ужин уже приготовлен. Ну, альтернативная профессия повар. Вот она здесь и пригодится. Да, или уже постирана <звы> что-то. Слушайте, вот ну вы, вы все время вместе, да? Вот я смотрю, мужа по имени, отчеству называете. Вот как дома? Это для вы... вас. Да, это для вас. <связано> для вас. Сложно ли вот как-то совмещать и работу и дом, поскольку вы все время вместе, и я считаю, что это напряжение все время переносить друг друга, это тоже искусство, можно и в этом вроде ну, сказать. Да. Вот Дай вы править. совершенно правы. Вы знаете, когда у нас появился компьютер и мы в Одноклассниках стали контактировать со своими друзьями, однокурсниками и одноклассниками. Первый вопрос был: как вы до сих пор вместе, 30 лет и не развелись еще? Не модно. Да. И приехали на встречу, вот буквально 7-8 мая мы были, то даже тост поднимали за нас, за то, что мы вместе 33 года и сколько там. Да. Поэтому. Но для нас это приятно, но тем дело житейское. Это очень просто. Вот если взять всех ребят, конечно, не называя имен и фамилий, то статистика, конечно, печальная. Я представляю этот стол, кто где сидел, и скажу, что только две пары, как раз из одной группы мы, нашего курса, группы А, две пары, которые не расстались, которые живут, вот одинаково мы с ними по времени живем, и у которых трое детей. А остальные все были, замужем или женаты два, а то и три раза. Что це та й друга сім'я знаходиться в професії. Да. Муж і жена актори, муж і жена актори, троє дітей, троє дітей. В общем, впору й суперництво возникнуть, конкуренции. Никто ни на кого не обижается. час цікавої розмови дуже швидко летить час и На останок хотілося б задати мені вам питання: чи сподобалось вам сегодняшний диалог, чи сподобалось спілкуватися з молодю вам. Сначала было немножко страшновато, потому что у нас их, никогда такой их встречи не было. Вернее, была встреча у меня лично такая, потому что я иногда лекции читаю, рассказываю ребятам, но именно записи в студии такого не было. Но мне очень понравилось, очень хорошие ребята. Хорошие вопросы, спасибо. Вам большое. И замечательная публика, ну я это называю публикой, спасибо вам за вашу деликатность, корректность и этику, которая у вас, видимо, природная существует. Нам очень понравились ваши вопросы, и на них было нетрудно отвечать и приятно было с вами общаться. А чи не могли б ви зараз у якості експромту, це до вас, як до акторів, таке прохання, продекламувати якийсь коротенький ваш, можливо, улюблений вірш для нашої аудиторії сьогоднішньої? Ну, Перше, що на ум приходить, Басня, например. Прошу, Давайте облисками попросимо. Разжава вилізла на берег, подивиться, та й трішечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже, подрузі тихенько, вигадлива була, який здоровий, моя ненько. А що, сестрице, як надмусь, то я така зроблюсь. От бо до жаби дивуваться. Та де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонька моя. Ну, а теперечки, дивися. Та годі, сестро, схаменися!» Не слуха жаба, дметься їж, все думає, що стане більш. Та що й дурна собі зробила, з натуги луснула, та й одубіла. Так і в світі жаби є. Пробачте, ніде правди діти. А по мені найкраще жити, як милосердний Бог дає. За правилами нашої програми, гість має право задати одне питання або комусь конкретно, або усій аудиторії. І я думаю, що ви, Геннадій Михайлович, зараз зможете відігратися, так би мовити, задавши своє питання аудиторії. Ой, випросив багато. Як би це все зібрало воєнно? Ну, в Руслані, мабуть, я задам питання. чем в будущем она собирается заниматься, в что, как, какие силы она чувствует в себе, в какой сфере она больше всего сможет пригодиться. Спасибо большое за вопрос. Ну, с детства я хотела стать актрисой, поскольку тетя моя режиссер. Вот, и с детства я себя пробовала в всяких передачах, программах. Вот. И, наверное, моя самая большая мечта — это быть телеведущей вот, на данный момент. Я изучаю языки углубленно, и я думаю, что с этой профессией я бы связала свою жизнь. Спасибо ну, за вот Все-таки энергия передается. <свят> да, я почувствовал, что именно родственная душа. Спасибо. Я думаю, все у тебя получится. Ну что ж, друзья, давайте еще раз подякуем нашим сегодняшним гостям Геннадий Стогадюк и Виктория Ставрианиди Стогадюк. Бурхливые оплески и спасибо вам! Еще раз хочу поблагодарить вас за такую змістовну цікаву розмову. Если мы еще раз вас запросимо, вы до нас придете? С удовольствием. <laughs> В самом деле, было очень приятно, очень интересная публика, интересные собеседники и совершенно неожиданно комфортная обстановка. Спасибо. Какие какие вопросы запомнил вам наибольшие из всех заданных? В принципе, я не могу выделить ни одного такого ключевого, потому что ключевыми были все вопросы. Они настолько глубокие, видно было, что людям это люди к этому относятся с душой, а не просто так. А я, например, всегда отмечаю такой вопрос, как как вы 30 лет живете вместе. Для меня это всегда удивительно. Ну, вот так живем. Это не вопрос. А для людей это удивительно. Как не надоели ли друг другу, не поубивали ли друг друга? <свят> Нет, ну не понятно. Вот. Поэтому я всегда удивляюсь этому вопросу. А, возможно, было а, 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 какие-то вопросы, которые вы ожидали почуять, но не почули. Было таки, не было? Да Для этого, наверное, часов пять надо было общаться, чтобы в... все охватить. Нет, в принципе, я, никогда я не скажу так Я скажу так, что э, я боялась как, каких-то каверзных вопросов. Вот. Но их не было. Мы отметили, что довольно-таки культурная Приятное публика, да, такие милые лица, э, приятные э, молодые люди. Приятное подрастающее и, поколение да, Кировоградщины. И, я считаю, что встреча прошла очень легко. Дружески. И этих 40 минут, которых я боялась, собственно говоря, потому что после двух спектаклей очень устала, и у меня уже сил, собственно говоря, нет. Но так они незаметно прошли, и такое легкое общение было. Так что нам очень понравилось. Спасибо. Спасибо еще раз.